Доброе утро, друзья! Сегодня я выезжаю на рыбалку. Буду показывать, как рыбачат местные и ловят рыбу. Как вы знаете, здесь очень много озер и рек. Мы будем рыбачить сегодня где-то здесь. Эпи сейчас договорится. И мы с этим чуваком поедем на рыбалку. Так, это наш капитан. Ну все, пока. Поехали. Вон там наш бот. Так, корабль подан. Опа. У нас сеть. Если будет большая волна, то ей будет не особо приятно находиться. На самом деле здесь очень много рыбаков, и все они ловят. Не знаю, многие, может быть, хотят это назвать, что это какой-то браконьерский вид ловли. У нас, может, это и браконьерство, но здесь, очевидно, это нужно для того, чтобы выживать. У нас сетями ловить нельзя. Ну, по крайней мере, в большей части России, какими они здесь ловят. Кстати, тоже какая-то небольшая рыбацкая коммуна. Движение очень интенсивное на реке. И лодки, и корабли с песком. Очень много добывается песка.
Как я и говорил, друзья, вот смотрите, хозяин лодки – это мусульманин. И здесь вот мусульмане очень часто занимаются рыбалкой. Это их прерогатива, и они занимаются этим делом. Чтобы вы понимали, что в Камбодже все-таки страна многорелигиозная. Безусловно, доминирует буддизм, но есть другие религии. Как я уже рассказывал в одном из роликов, примерно около 5-6% населения Камбоджи – это мусульмане. Есть также и другие религии, христиане есть. Но вот самое главное, что мы сегодня будем рыбачить, наконец-то. Итак, мы прибыли на место лова. Нас приветствуют другие рыбаки. Они сразу заметили человека с камерой. Получается, будет вылавливаться абсолютно все. Все, что есть. Совсем маленькая ячейка. Там на берегу тоже рыбаки разбирают сети, что-то делают. Жизнь рыбаков сразу видно, что нелегкая, сложный, тяжелый труд. Да, друзья, чтобы вы понимали, это вот буквально недалеко от моего дома. Сам Пномпень, он вон он, там видны небоскребы. Сеть достаточно большая. Я думаю, порядка 50 метров точно. Hello. Обратите внимание, всегда приветствуют иностранца. Обратите внимание на это ограждение на реке. Это мини-рыбная ферма. Таких ферм очень много. Там искусственно разводят рыбу и потом также ее продают на рынках. И вот он должен раскинуть сеть, чтобы не пересекать судоходку. Там, где именно ходят большие суда, потому что они же ее просто разорвут. Потому что сеть это достаточно большущая. Смотрите, сколько метров. Не знаю, на камеру видно, нет, но я думаю, уже больше 100 метров. Как видите, у них вся береговая линия в домах. И нет такого понятия, как будто, чтобы у тебя была возможность выхода, допустим, к реке. Здесь вот только можно выйти к реке на набережной. А так, везде это все частная территория. И дома стоят прямо у реки. А мы продолжаем все разматывать сеть. Уже прошло, наверное, минут 15.
буквально через 5 минут он уже начал подъем сети. Я, конечно, не знаю, но мне кажется, мы, скорее всего, вообще ничего не поймаем, потому что я смотрю, какая здесь интенсивность лова. Если вот он перегородил третью часть, а сколько ее перегородили сегодня с утра или ночью. Потому что рыбаки вот нам попадались. Потом вот здесь стоят рыбаки, они же тоже где-то рыбачат. А вот какая-то маленькая рыбка поймалась. Вот такая. Они берут, получается, даже вот такую мелкую рыбу. Я пока не знаю, как это комментировать. Я видел, как рыбачат на сплавные сети в других точках мира. Но это уж совсем мелкая рыбешка. Но когда мы подходили, у него жена вот примерно, ну, чуть побольше вот такие рыбешки она чистила. Потому что это, смотрите, какая мелкая ячейка, в нее будет залетать все. Вот поймали третьего малька на один заброс. Ну, такая мелкая рыба продается на рынках, я ее видел. Первый заброс был неудачный. 3 малька. На этой лодке более серьезная сеть. Как оказалось, рыбак сказал мне, что сейчас не самый лучший сезон. И рыбы сейчас они ловят очень мало. К тому же, в последнее время рыбы становится все меньше и меньше, потому что ее все ловят. Сейчас в день он зарабатывает от 6 до 10 долларов, в зависимости от того, сколько он поймает рыбы. И рыбу они реализуют на рынке в нашем районе. Но опять же вы должны понимать, что сегодня рыба есть, а завтра ее может не быть. Или вот как сегодня мы вышли, хотя он даже и предупреждал, что возможно даже ничего не поймаем. Но как видите, мы в общем-то и не поймали ничего. А вот какой-то плот, и на нем люди тоже живут. Такая на Камбодже, как видите, очень разная и очень контрастная. Как я уже и говорил, в реке добывается очень много песка. Песок, соответственно, используется для строительства. И сейчас строят очень много дорог, в частности, очень большую автомагистраль для нового аэропорта из Пномпеня.
тоже. Ba. Bang. Ba. ថតឲ្យលុយចាយផងថតលុយ Лой. Она говорит, заплати за то, что снимаешь. ថតអត់ Друзья, вот такое было небольшое видео про рыбалку. Сейчас я дрон свой запускал. Дрон, короче, упал. Показывает ошибку. Буду сдавать ремонт. Лайк, подписка. Всем удачи. Надеюсь, сделаю дрон и буду показывать вам новые классные видео.